И всем привет, друзья, с вами я, Раймон. И сегодня мы будем играть в блокаду. Давно я уже не выпускал ЛП по блокаде. Э, так, сегодня мы будем играть в режиме... В режиме... Давайте, наверное, в режиме... Я даже не знаю в каком. Давайте вот здесь. Режим битва, только в привате. Сейчас я найду еще такой, больше нормальный сервер. Если он действует. Вот это хороший сервер. И еще где-то я видел. Только их уже, кажется, да, они уже ну, более заброшены. Ну что, давайте выберем какой-то другой из них. Сейчас давайте. Давайте примером, примером, примером. Вот такой давайте. Давайте вот так Все, заходим, Выгрузит. Э, так, ну что я решил уже выпустить блокаду, а то я уже Слизарю много раз вылаживал, там всякие летсплей. я а блокаду что не выпускал, так, а жаль-жаль, вот это такая хорошая пушечка, вот именно вот такая мне карта нравится, еще как нравится, э, потому что она, четкая, прям можно сказать, крутая. Черт, я не мог выпрыгнуть. Э, потому что тут все спавнятся сразу на ну, враги. И тут можно, если с хорошим оружием, э, можно убить. Только оружие должно быть, ну, хороший урон. Или скорострельность должна быть хорошая в оружии. Да. И обойма. Ну, здесь бы еще подошел спас. У него хороший урон. Наверное, я не уверен, что у многих он есть. Так, мочим всех, мочим, мочим. Я думаю, за этим... О, вы видели, я двум шапку снял. А с этим оружием можно наебать. Просто наебать. О, я же думаю, кто же меня с туда так мочит хорошенько. А там засел. Это что? А, нет, нет, я думал, уже конец драки. Черт, черт. А я за кем? А, я зеленый. Я думал, за красных я. Так, синий это был. Знаете, кто кого? Ага, не я, но я ему хп снял. Так, я убил 10, меня 8. Вот мне, мне вот эта карта очень нравится. Довольно. Вот почему я так долго выбирал. Чтобы именно ну, она была. Я так хотел, чтобы она была. Вот, чем мне не нравится, когда, ну, заспавнились. Тогда, ну, нельзя убить так сразу. Вы видели, как я долго по одному стрелял? Надо так закруживать их. Капец, их так много с разных сторон, и они даже не могут по мне попасть. И где-то четверо меня окружили, и никто из них, ну, один только там замочил, конечно, много хп снял. Вот что меня радует. Очень радует. Приветик. Еще кто? Ого, тут трупа. Ага, это наш. Вижу, вижу цель, вижу, вижу цель. Такое чувство, как пулемет. Черт, а, ну я его тоже убил. Так, 16 на 13. Нормальный счет, ребятка. Прям крутой, прям вообще, мне нравится. Ай, бляха. Как это меня так убили? А, нет. Это спаса меня убили. Черт. Опять спас. Потому что от спаса надо, ну, немножко подальше удержаться, потому что спас очень хороший урон наносит. Нет, фух, с пистолета хотя бы. Так, так, может где-то примерно построиться и засесть. А для чего, если можно вот так примерно залезть сюда. И здесь всех так сзаду. Так, 18 на 18, нормально. Такой счетчик у меня прикольный довольно. Так, надо побить, чтобы было хотя бы на один счет больше. Так, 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 двух уже. Все, 20 на 19. Ну, я убил 20, меня 19. Так, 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 привет. Бляха, почему я перезаряжаться взял? Ну, ничего. Да почему ты ее убил? Я по нему стрелял целый час. Это тварь его убила. Так, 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 так. Сзаду буду. Потому что они сзаду поступают, как крысы. И я буду сзаду. Сзаду. Так смешно говорю. А, это мой. То я уже. А почему ты копаешь, Вален? Привет. Привет, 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 привет. Кра... Ага, зеленый это что залагал. А, нет, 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 переводит. Хоть бы на нормальную карту перевели. Ну, Но нормальный счет, ребятка, вы видели? Я, кажется, убил 25, а меня 23 или 22. А, нет, это не так, как я хотел. В смысле? А, это там... паркур, типа. Ну нет, ребятка, я паркур уже не буду выпускать. Давайте, может, кто-то из вас любит паркур, а в этом, может, хотели, чтобы я снял паркур. Давайте так, ребятка, с вами, ну, типа, как договоримся. Ха-ха, лохи. Я не знал, что можно ломать. Давайте им все испортим, чтобы они тоже не паркурили. Давайте вот так все сделаем смотрите вот это какой ну примерно седьмой летсплей давайте вот этот седьмой летсплей это как вам объяснить, седьмой летсплей будет вот про это что я выложил а вот восьмой я выложу ну на паркуре с вами прощаться подписывайтесь на канал комментируйте ставьте лайки э, ну что же будем уже мы прощаться э, так ну все, всем пока. С вами был Реймон. Удачи и всем пока.